Итак, ребята, всем привет! Сегодня я хочу провести такой вот тест. В этом тесте проверим, сработает ли будильник на выключенном телефоне. Здесь у меня 3 телефона. Это Redmi Note 8T, iPhone 5 и Siemens A50. И часы, просто чтобы ориентироваться по времени. Итак, ну что, я начинаю выставлять со смартфона Redmi Note 8T. Здесь я ставлю будильник так на 12:15. Так, раз. Все, будильник установлен на 12:15. Так, далее идет iPhone 5. Здесь я тоже ставлю будильник на 12:15. Так, сохранить. Вот будильник на 12:15. Так. И далее идет Siemens A50. Так. Ставлю тоже будильник на 12:15. Окей. И будильник установлен. Так. Будильники я установил. Вот здесь у меня вот лежат часы. По ним я буду ориентироваться. И в скором времени посмотрим, какой телефон сработает. Или же не сработает ни один телефон. Так, теперь начинаем выключать телефоны. И первый смартфон я выключаю. Redmi Note 8T. Так, он выключен. Далее идет iPhone 5. Так. iPhone 5 тоже выключен. И последний телефон — это Siemens A50. Так. И все, Siemens тоже выключен. Так, ну что, теперь ждем времени 12:15. Так, и смотрите, что получилось. Будильник на Siemens сработал. На выключенном Siemens будильник сработал. Так, все, будильник я отключил. Siemens молодец. Будильник сработал. И как мы видим на часах время 12:15. И из всех телефонов сработал сейчас только Siemens. Ну давайте еще немножко подождем, буквально 2-3 минутки, и посмотрим, сработает ли кто-нибудь еще или нет. Итак, прошло уже 2 минуты. Начинаем включать смартфоны. Ни один из этих смартфонов не сработал. Сработал только Siemens A50. Так, посмотрите. Только я включил iPhone, и тут же сработал будильник. Так, на iPhone будильник сработал, только когда включили смартфон. А на Redmi Note 8T будильник почему-то оказался вообще выключен. То есть я запустил смартфон,
и будильник здесь был выключен. Очень странно, конечно, но Redmi Note 8T вообще не сработал, можно сказать. Итак, что мы имеем? Redmi не сработал, iPhone 5 сработал только после включения, и Siemens A50 находился в выключенном состоянии, включился сам автоматически и сработал будильник в назначенное время. Ну что, вот такой вот тест. Всем спасибо за просмотр и всем пока.